Salut, bonjour, mes chers amis, bonsoir. Рад приветствовать сердечно всех, кто собрался на изучение французского языка в классическом консервативном курсе Поповой-Казаковой. Открываем 6-й урок этого учебника, надеюсь, у вас он уже есть. Переходим к 10-му, закрепляющему переводному упражнению, резюмирующему полученные грамматические и лексические знания этого урока. Мари не ленива, она рассеянная. Marie n'est pas paresseuse. Marie n'est pas paresseuse. Elle est distraite. Он был distrait, а она distraite. Женский род прибавляется на конце «э», манифест женскому роду на конце прилагательных. Ирène счастлива, вторая фраза, она едет в Париж. Irène est heureuse. Elle va à Paris. Мое место здесь, не так ли? Третья фраза. Ma place est ici, n'est-ce pas? Ma place est ici, n'est-ce pas? У Элизы, четвертая фраза, серые глаза и вьющиеся волосы. Élise a les yeux gris et les cheveux frisés. Élise a les yeux gris et les cheveux frisés. Да, очень важно правильно произносить иначе получится, что у нее вьющиеся chevaux, в смысле лошади. Les cheveux, волосы. У Катрин голубые глаза, пятая фраза, а у ее сестры серые. Catherine a les yeux bleus et sa sœur a les yeux gris. Catherine a les yeux bleus et sa sœur a les yeux gris. Поставьте цветы сюда. Mettez les fleurs ici. Отец Мишеля очень стар, он не может жить один. Седьмая фраза. Le père de Michel est très vieux. Il ne peut pas vivre seul. Я не могу здесь заниматься. Восьмая фраза. Je ne peux pas travailler ici. Девятая. Девочка говорит матери, я уже могу приготовить завтрак. La fille dit à sa mère, je peux déjà préparer le petit déjeuner. Посмотрите на эти голубые цветы. Десятая фраза. Regardez ces fleurs bleues. Regardez ces fleurs bleues. 11. Он уходит около 9 часов. Il part près de 9 heures. Il part vers 9 heures. Второй вариант фразы исследует лексики этого урока. Который час? 9 часов, 10 часов, 2 часа. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Il est 9 heures, il est 10 heures, il est 2 heures. Она уезжает одна. Elle part seule. Elle part seule. Адель уже готова. Adèle est déjà prête. Он уже готов, да? Il est prêt, а она уже готова. Adèle est déjà prête. Завтрак может быть готов к 7 часам. Le petit déjeuner peut être prêt vers 7 heures. Б. У нее две дочери. Первая фраза, упражнение 10. Б. Elle a deux filles. Вторая фраза. У Даниэля две сестры. Даниэль. Не Даниэль, а Даниэль. Даниэль a deux sœurs. В 6 часов девушка уже на ногах. Она быстро завтракает и уходит. À 6 heures. La fille, la jeune fille est déjà levée. Elle prend son petit déjeuner. Elle déjeune et elle part. Mireille, четвертая фраза, сидит у окна и читает. Mireille est assise. Потому что Матhieu est assis. А Mireille est assise. И она сидит у окна près de la fenêtre et lit. Пятая фраза. Кто эта молодая женщина, которая сидит рядом с своей сестрой? Qui est cette jeune femme qui est assise près de ta sœur? Кто сидит рядом с Пьером? Это уже на Дениза. Qui est assis près de Pierre? Или qui est assise? Qui est assise près de Pierre? C'est sa femme. C'est sa femme, Denise. Поставьте стол и стулья у окна. Mettez la table et les chaises près de la fenêtre. Аптека находится возле вокзала. La pharmacie est près de la gare. Скажите, а можно сказать иначе? Скажем, аптека находится с помощью глагола находится, se trouver. La pharmacie se trouve près de la gare. Конечно, можно. Любыми словесными средствами, которыми вы располагаете. La pharmacie est près de la gare. La pharmacie se trouve près de la gare. Вещи равнозначные. Или la pharmacie se situe. И другие глаголы тоже подойдут. 9-я фраза. Я не могу оставаться здесь одна. Je ne peux pas rester ici seule. 10-я фраза. В половине 8 мама подает завтрак и немного погодя уходит.
À 7h30, la mère sert le petit déjeuner et elle part peu après. Кто живет рядом с ними? Qui habite près de chez eux? Qui habite près de chez eux? 12. Я иду к ней с друзьями. Я иду к ней. Вот к кому-либо будет не а chez. Когда мы говорим о человеке, мы используем предлог chez. Я иду к ней с друзьями, je vais chez elle avec mes amis. Я могу быть, 13 фраза, у нее в половине 10-го. Je peux être chez elle à 9h30. Je peux être chez elle à 9h30. На этом поставлю точку этого видеоурока, этой грамматической, лексической встречи, где мы с вами рассматриваем грамматику по Попов-Гусаковой. До скорой встречи в 7-м уроке. Мы с вами обязательно разберем все детали и сможем проверить, правильно ли вы до этого все написали. À tout à l'heure, mes amis, учите французский.